еще или телефон взял, хотя с телефоном снимаю видео. Солнце теперь очень жаркое, потихоньку лучше чувствуется. Есть шутка, какая польза, там написано, президентуры здания, тенек есть. Красота. Место нетронуто человеком. Относительно нетронуто. Тут еще укусил кто-то, наверное, какая-то муха, слепак или как они там называются. Так вот этот населенный пункт. Вот тот, что в той стороне. Там линии электропередач относительно далеко городов. Да тут относительно возле озера чисто. Все тоже, так сказать, согрязнено. Мусор, но еще один мусор. По сравнению, насколько я слышал, как у других бывает, озер загрязнено. Это тут относительно чисто. Там солнечная электростанция. Там три такие стоят. Сложены. В теньку более приятно. Тут раньше могли
теперь тут, не знаю, или будет расти. Тут он намазолил пятку и пришел с такими ботинками. Вот эту пятку намазолил, а эту нет, не знаю почему. Чувствуется, как покусали эти мухи. А тут вот, а тут, а тут. Поэтому купание имеет свои недостатки. Вот как волны идут, не знаю, видно или не видно, идут вот в эту сторону. Теперь по такой жаре надо будет идти в ту деревню. Вот через сюда, вот, к этой дороге, потом к этой, потом вот так. Какая трава растет. Мне мама рассказывала, что когда она была молодая, она вот с подружками из этих такой травы делала, такое, на которой потом плавали, сплетала. Теперь туши надувные есть эти вещи. Надуешь и плаваешь на нем. А раньше вот нужно было помучиться на ей в детстве. Мы тоже пробовали делать, но их там столько много надо, чтобы они там какой-то существенный вес придавали, поднятие. Природа везде красива. Что если человек как бы внимательно на нее смотрит, не оттягать
увлечен другими мыслями о чем-то. Например, о деньгах. Или о всякой суете. Либо, может быть, важными заботами. Кто-то булькает, может, какие-то утки. Вроде бы часы забыл. Хорошо, что не пошел. В общем, не надо спешить, ты когда спешишь, тогда что-то забываешь. Поспешил домой бы пришел и вспомнил, что забыл часы. Нужно было бы назад идти. И как бы вроде бы быстрее все сделаешь, но потом нужно будет все переделывать, назад идти. Еще больше, еще меньше успеешь сделать. Снимаю, полюбуйтесь небом.